Ну что, друзья, я проснулся. Вот в таком виде, оказывается, я нахожусь. Вот такие скалы здесь, и правда темные. Виды потрясающие. Океан бушует. Ветер очень сильный. Вот. В машине ощущался очень сильный ветер. Вот, поэтому я плохо спал, еще и под наклоном. Машина стояла. Вот. Так что за все надо платить, за красивый вид тоже. Офигеть. Ну не знаю, вот посмотрите, ну разве это не красота? Это что-то нереальное. Смотрите, как это выглядит все. Ну просто. И вот с этой стороны у нас такой вид. И вон там, кстати, машина находится. И вот наш океан бушует. Двигаемся обратно по вот таким вот дорогам. Ну что, едем дальше в путь, на следующую локацию. На прошлой было очень ветрено. Но я так понимаю, будет на всех так. Очень-очень ветрено. Там такие порывы, я даже на дроне не рискнул поснимать. Ну вот и локация вторая, вот так она выглядит. Ну, короче, посмотрела еще одну локацию. Но, честно сказать, уже как бы приелось, поднадоело, как я и думал. Потому что, ну, похожие, очень много похожих мест, их очень много.
таких локаций, где красивые виды, но как бы все смотреть точно не стоит, примерно одно и то же. Надо выбрать несколько мест, погулять, побродить, насладиться, прочувствовать, и в принципе хватает. Потому что, я не знаю, или это регион такой, где прям очень много таких мест. Вот, я, кстати, попробовал без печки спать, вообще не включать, решил сэкономить немного аккумулятора. Вот, ну, короче, не знаю, спал я плохо, в час проснулся, потом не мог уснуть, потом опять немного уснул. Вот, ну, в общем, как-то все это было непонятно. Во-первых, стал неровно под уклоном и как бы скатывался постоянно. Во-вторых, шум ветра очень сильный. И в-третьих, страх был, что, блин, волна дойдет до машины. Вот как-то так. Ну, в общем, все равно утром проснулся, дымка такая, все в тумане. Создавала определенную атмосферу. Как бы, в общем, я доволен. Иногда так стоит попробовать без телефона посидеть. Вот, а сейчас едем дальше. Короче, куда мы едем? Город Синиш или что-то в этом роде. И подбираемся постепенно к Лиссабону, на самом деле. Я не знаю, будут ли у меня по дороге еще какие-то достопримечательности. Ну, вернее, они будут, но такие я уже не хочу смотреть. Вообще некомфортно, когда сильный ветер. И когда я говорил, хочу где-нибудь там у океана какой-нибудь домик себе, в итоге я точно говорил не про этот момент. Потому что я так понимаю, что это здесь постоянно такие ветра. Поэтому жить тут не очень-то и комфортно. Что, суперчарджер. И, кстати, вот еще строится, расширяется. Вот так это все будет выглядеть скоро. А пока вот. В общем, заряжаемся. Город Алкасер-ду-Сал. Меньше 100 километров до Лиссабона. Короче, я здесь выжимаю все соки. Смотрите, 99%, 2 часа 10 минут заряжаюсь, 51 киловатт высосал. Вот. На самом деле хочу до 100 подзарядиться, потому что иногда это надо делать. Аккумулятор балансируется. Вот. У некоторых заряжается только до 97% и уже начинает отключаться. Вот, чтобы это сбежать, надо разрядить, а потом зарядить до 100%. И она отбалансируется, и запас хода немного увеличится. Как-то так. Вчера я зарядился, как вы видели, я не помню, цену просто не говорил, на платной зарядке. Вот, но получилось, конечно, очень дорого. Что-то там вообще чуть-чуть подзарядился. Вышло 12 евро. Буквально 20% подзарядил. Вот, это потому что через посредников они берут 3 евро, потом за подключение, потом налог, потом, короче, всякую фигню. И у меня выходит где-то около чуть ли не евро киловатт. Так что очень дорого. Не могу скачать приложение португальской сети, потому что надо App Store скачивать португальский, пока не получается. Ну, как-то так. Офигеть, нашел огромный пляж. Километров 50 длиной, в основном дикий. И вот так он выглядит. Начало косы. Практически белый. Как всегда ветрено, но красиво.
Доброе утро. Парковка Суперчарджер. И вот такие виды. Лошадка пасется, овцы всю ночь шумели, гулеванили. Вот сегодня я буду двигаться ближе к Лиссабону, хотя и так уже достаточно близко, меньше 100 километров. Сегодня у меня по плану отель, надо привести себя в порядок, хотя прям по дороге есть и душ. Но я обленился, и плюс хочется чего-то горячего. Ну, кстати, это опять может и не быть, и опять, скорее всего, будет проблема с отоплением. Ну, в общем, подъедем в отель, я вам покажу. Ну что, я тут второй день слежу за ходом стройки. Рабочие, в принципе, нормально так с 7 подъехали. Стараются успеть. Вот они. Чтобы мы с вами не стояли в очереди, заряжались. Вот так это выглядит. Расширяются и не слабо расширяются, если честно. Выглядит так. Короче, ребята, такая ситуация случилась. Решил машину помыть вручную. Единственная мойка возле Суперчарджера была. В итоге плачу, евро кидаю. И какая-то маленькая струя идет еле-еле, короче. Я нажимаю разные режимы, нифига. Ничего не помогает. В итоге соседняя была свободная. Я, короче, то же самое евро кидаю, там та же ситуация. Видимо, короче, мойка не работает. И у меня вся машина в пене теперь. Вот так я ехал, короче, вот в таком состоянии. Вся машина в пене. Ехал я, короче, 40 километров, потому что ближайшая, благо по пути, ближайшая автомойка, вот она, в 40 километрах. Я так понимаю, это полуавтомат, полувручную моют, короче, индусы. Вот, или индийцы, кому как удобно. 8 евро стоит, в общем, не знаю, сейчас посмотрим, как они помоют. То я вижу, ребята, вы будете в шоке. Здесь есть Меркадона. И вот я захожу сюда, я уже и надеялся, что такого не будет. А оно есть, и смотрите, даже вон столик есть, где покушать. Офигеть, как будто в Испанию попал. Ну ладно. В общем, я рад, что здесь оказался. На самом деле, я не думал, что здесь есть Меркадона. И это очень хорошая новость, потому что это было очень неожиданно. Я уже расстроился, это единственное то, чего мне не хватало. В Португалии. Прям почувствовал себя, как будто я в Испании. Так что не все так плохо. Это был единственный, кстати, недостаток после Испании, который я заметил, но теперь это круто на самом деле. Что можно вот так перекусить спокойно и свое кофе любимое нашел. Евро 30 стоит. Ну а что касается цен, просто один в один практически. По крайней мере, на многие товары цена абсолютно одинаковая. И как бы вот вам и ответ на вопрос, дешевле ли в Португалии. Вот сколько я не замечал, не смотрел, в принципе нет. Не могу сказать. Ну, может, какие-то прям товары есть, но в основном, конечно, нет. Поэтому я очень рад на самом деле, что так все происходит. Теперь мой маршрут будет связан с Меркадоной. Ну, хотя, если честно, я уже привык. Привык в том плане, что я в своей мультиварке готовлю. Тоже неплохо, но просто ее то, что мыть после себя. Так, сейчас я приду. Короче, меня что-то преследует, стаканчики падают сами по себе. Тоже как-то так.
Кстати, супчиков добавлены уже какие-то португальские, потому что отдел, где такие супы, я не нашел именно испанского, а вот какие-то новые добавились. Они очень вкусные, мне очень нравятся на самом деле. Берешь багет и супчик, все, блин, обед у тебя готов. На самом деле необычно, что везде едешь по Португалии, и у тебя знак на Испанию, Испания, Испания, потому что она зажата со всех сторон. Поэтому в любой момент ты можешь относительно быстро добраться до Испании. В итоге насчет машины, насчет мойки, индусы что-то очень долго как бы делали. Я в итоге вот помыл за 2,5 евро. Считаю, что неплохо. Вот. Так это сейчас выглядит, потому что после всяких рек, которые я пересекал, луж, машина была очень грязная, плюс вся в песке. Сейчас более-менее нормально. Короче, город Сетубал. Или как-то так. Офигеть! Вот это вид, если честно. И дрон на... И если приглядеться, то беленькая — это коса. Это все пляж. Километров 50. Да, эта коса, конечно, сверху вообще выглядит так круто. То есть вчера я по ней ехал, ближе к концу. Как-то Троя место называется. Вот, а оказалось, что это на самом деле такое место для знаменитостей. Там прям цены космические. Многие голливудские звезды себе понакупали там вилл, земель. Там куча всего строится, отели. Так что какое-то топовое место на самом деле. Один из лучших пляжей считается, чуть ли не в мире. Поэтому не знаю, но виды, конечно, поражают. Пока мне все нравится, кроме ветра. Вот ветер, конечно, я не знаю, надеюсь, это временное явление. Потому что ветер сумасшедший, очень холодный. И как бы, ну и градусов сейчас 11. Утром было 2 градуса, я проснулся. Если честно, я не понял, что 2 градуса. Только когда вышел из машины, понял, нифига себе. Прям так
Атлантическая свежесть ощущалась даже там, в горах. Вот. Но я думаю, что это временное похолодание, потому что по всей стране, в принципе, и в Испании даже я погоду смотрю, много где прям сильно просела температура. Видимо, какой-то циклон. Завтра вообще дождь обещают. На самом деле уже несколько дней дождей и еще будут дожди, поэтому как-то так. Короче, снял отель. Вводим пароль. Достаем ключик. Сейчас посмотрим, что за апартаменты нам предлагаются. Та-да! Вот такой вот номер. Давайте вместе с вами посмотрим, я еще его не видел. Так, значит, у нас собственный санузел. Вот так он выглядит. Запах тут приятный. Что у нас еще есть? Офигеть, у нас тут маленький балкончик есть. Давайте резко посмотрим, что там у нас. Офигеть. Это какой-то старый город. Так, единственное, не знаю, вот так. А ну-ка. Как это все работает. Вот так. Та-да! И вот такой у нас вид открывается. Он даже самолет летит. Прикольно на самом деле. Сразу номер светлый стал. Телек у нас. Wi-Fi, надеюсь, офигенно. Обычно в Португалии шикарный интернет. О, нифига себе, даже есть батарея, так что мы не замерзнем. Это очень круто на самом деле, потому что с этим большие проблемы. Этого я и боялся. Ну а теперь самое интересное, сколько стоит вот такой номер? 19 евро, все включено. И самое мне, что понравилось, приходит код, вы заходите, вводите код, берете ключи, ну вы все видели в принципе. И вы тут. Но я уже чувствую, что здесь тепло, даже если бы не было этой батареи, то я думаю, я бы не замерз. Так что огонь. Короче, кто ищет, тот всегда найдет. Смотрите, какое блюдо. Короче, какой-то супчик, видимо, местный. Потом какой-то хлеб горячий, короче. Это я вообще не знаю, что такое, если честно. И вот напиток. И все это стоит 7 евро 30 центов. Необычно. И самое главное, в чем фишка, что приносят, не приносят, а забираешь сам сразу. То есть не надо ждать. На самом деле очень душевное место. Вот этот супчик мне набрала 9-летняя примерно девочка. То есть, видимо, какое-то семейное место, и вся семья работает. Короче, такое колоритное, необычное. Мне очень прям безумно нравится. Офигеть, посмотрите, кусочки мяса. Я не знаю, какой это на вкус, сейчас будем смотреть. Короче, это оказывается не хлеб, это еще и, смотрите, что за фигня. То есть там мясо. Вот так это выглядит, внутри хамон или что-то в этом роде. Ну, в общем, это безумно вкусно. Вкус очень необычный, если честно. Это, наверное, один из самых лучших супов, которые я пробовал. Офигеть, честно, я в шоке. Я только что чуть в ресторане зашел, где какая-то там маленькая штучка из морепродуктов стоила 18 евро. Вот. А здесь как бы такое. Я не постесняюсь этого сказать. Это самое лучшее, наверное, что я ел вообще в жизни. Словами не передать, это как минимум необычно. Оказывается, это все в печи, как-то готовится.
Вот. Сейчас буду еще вот эту штуку пробовать. Не знаю, что это такое. Прикольно. Это похоже на рисовую кашу. Рисовая каша с этим, как с корицей, что ли, что-то типа такого. Очень необычный вкус. Реально, как будто каша. Короче, это пипец. Честно, я не верю, что такое может быть по ряду причин. Первая причина, потому что это все стоит дешевле, если я просто пойду в магазин и что-нибудь возьму перекусить, да, одной из самых дешевых. А тут как бы приличная кафешка, где можно так вкусно поесть. Что-то у меня в голове, если честно, все это не укладывается. Зачем тогда я езжу в магазины, если можно вот так сидеть в кафешках? Но опять же, мне, наверное, повезло, потому что цены тут абсолютно разные. Где-то средний чек 20-30 евро, где-то 35-40. Как бы разные рестораны. Вот, ну, короче, как правило, это обычно возле океана. Стоят кафешки, там все дорого. Ну и не сказать, что качественно. Почему? Потому что, как правило, рассчитаны на таких туристов, которые как бы одним днем. Вот. Я несколько раз пробовал на самом деле так. И каждый раз мне не нравилось по одной причине, потому что если я вижу, что в ресторане подают картошку фри, то это для меня несерьезный ресторан. Я вообще такой, у меня в голове не укладывается. Если забегаловка, окей, если какой-то фастфуд, окей. Но если вы в приличном ресторане подаете какие-то крутые морепродукты и в качестве гарнира используете картошку фри, ну это для меня полный трэш. Честно, я такое не воспринимаю. Вот это место, выхожу я отсюда. Вот так это называется. Альмерендейра. До сих пор в голове не укладывается, насколько это офигенное место, это просто бомба. Если честно, я заходил в Макдональдс, и где-то Биг Мак, типа картошка фри и напиток, ну стандартный, да, комбо такой, 10 евро стоит. Но это вообще, если честно, близко вообще с этим не сравнится. Это было очень классно, поэтому если вы здесь будете, даже не помню, где я нахожусь, в каком городе, ну в общем, обязательно стоит посетить. Я думал, там, да, если честно, даже напиток какой-то дадут. Знаете, как в отелях бывает, пародия апельсинового сока. А оказалось еще и настоящий на самом деле. Вот, свежевыжатый. Поэтому вот эти сочетания, вот этот теплый хлеб вместе с копчеными какими-то колбасками в этом супе. Сам суп такой необычный, привкус у него есть. Короче, я кайфанул, я теперь, наверное, пересмотрю свои обеды, ужины. Это было необычно, интересно. Так что буду больше пробовать, больше снимать, наверное. Может, кому-то будет интересно. Ну что, сегодня у нас Лиссабон. Посмотрим, чем он нас порадует. Погода сегодня, последний день, более-менее хорошая. А вот завтра и остальные дни, я не знаю, что буду делать. Показывает, будет дожди все время. Какая-то аномальная погода. Вот, ну, надеюсь, что это все изменится. Так часто бывает. Сначала показывает, что будет так, а потом как бы все меняется. Вот вам и Лиссабон. Вот почему я не люблю большие города. Тупо тратишь свое время на пробки. Мне ехать 10 километров, полчаса. А я уже не говорю, если там добираться от одной достопримечательности до другой. Короче, это ужасно на самом деле. Ненавижу я пробки. Я вообще не представляю, как люди в крупных городах живут, когда они тратят свое драгоценное время на дорогу, на передвижение. Как бы для меня это очень тяжко на самом деле. У меня прям внутри
все переворачивается из-за того, что я тупо трачу свое время. Я бы мог много что посетить, много что увидеть, а я должен вот так просто ожидать непонятно что. Ну, будем терпеть. Благо, что это временное явление. Я тут проездом, и мне не нужно каждый день вот так стоять. Движемся в сторону моста. Мост называется 25 апреля. Вот их два. Второй Васко де Гама, который соединяет с центром, можно сказать, относительно Лиссабоном. Вот, кстати, вдалеке справа видно статуя Христа. По-моему, копия такой же, как и в Бразилии. Короче, непонятная ситуация. Написано здесь только по транспондеру, насколько я понимаю. А где мне оплачивать? Картой. Короче, непонятный вопрос на самом деле. Ненавижу такие моменты. Короче, блин, встал, еле нашел, где картой оплатить. Теперь получается, чувак, у него только наличка, перепутал. Просит другого оплатить, тот ему даст наличку. В общем, суета. Так, оплата прошла успешно. В общем, первый раз я очень злой. С этими зарядками, какие у них с этим проблемы. Это просто кошмар какой-то, словами не описать. В общем, поехал я в торговый центр, там есть Tesla Destination. В общем, 6-7 киловатт выдает из 11. Думаю, поеду туда, короче. Ладно, выехал, забыл зарядку в отеле, вернулся в отель, потом опять поехал через этот мост, но вы видели пробки. Подъезжаю к торговому центру, короче, минут 40 не мог найти въезд. Объезжал его со всех сторон, в итоге я его нашел. Заехал в подземный паркинг. Ну как заехал? Протиснулся, наверное, так будет правильно сказать. Это просто вообще для Тесел не подходит совершенно. Это только для каких-то маленьких машинок. То есть идет вот так вниз дорога по спирали. И машина еле-еле пролазит. То одним колесом передним цепляешь бордюр, то задним. Короче, в итоге где-то и диск даже поцарапал. Ну, незначительно, но было неприятно, короче. Еле-еле протиснулся, начал искать, смотреть. В итоге никак не мог найти. Оказалось на минус 3-м этаже. Еще пришлось спускаться. В итоге там огромная очередь. Кто хочет зарядиться на этих зарядках. Все занято. Там много зарядок, но все занято. И стоит очередь. В итоге я там чуть-чуть постоял. Думал, может, как-то это все быстро разрулится. Нет. В итоге еще и платная парковка. Заплатил за парковку там что-то в районе евро за час. Вот. В итоге выехал. Начал искать другие альтернативные места. И, короче, на каждой зарядке огромные очереди. Везде очереди. И вот единственное место нашел, уже отъехал непонятно куда. Магазин, и здесь 6 или 8 зарядных станций. Я приехал, практически 2 человека только заряжалось. В итоге я сюда встал и
резко в один момент сюда подъехали машины, вот сейчас как бы практически все занято. Ну и как бы с приложением, если честно, какие-то траблы непонятные, у них все сделано через жопу, если честно. То есть ты подходишь к станции, и тебе надо в приложении выбрать, какой ты будешь заряжаться. Там номер 1, 2, 3, 4. Но самое интересное, у них номера нету. Вернее, на самой станции есть, а в приложении нету. И ты должен наугад каждую тыкать вот так и ждать потом минуту, пойдет соединение или нет. Ну, короче, это кошмар. Я злой как собака, если честно. 34 цента или 36 центов киловатт стоит. В итоге там плюс еще комиссии какие-то, не знаю, сколько выйдет. Ну, короче, Лиссабон мне настроение испортил. Вот, и погода сразу ухудшилась. Поэтому я вообще не знаю, если честно, буду ли я тут что-то смотреть, потому что настроения нету. Здесь все суетливо, везде в пробках стоишь, а я такие вещи вообще терпеть не могу. Поэтому как бы город не для меня, если честно. Ну и плюс я уже тут был. Как бы просто так опять ездить, смотреть. Не знаю, может в провинцию куда-нибудь выйду. Синтра или Кашкайш, что-нибудь такое. Потому что, ну, я не люблю, когда такая суета, нигде не припаркуешься, постоянно где-то протискиваться надо. Поэтому как бы увидим. Лиссабон меня не принял. Решил приехать в другую точку. Та самая точка, которая считается самой какой? Западной точкой континентальной Европы. Вот идем смотреть. Сильный ветер. Поэтому все в шапках. Ну, короче, такое место. На самом деле и показывать особо нечего. Если бы не эта точка, смотреть особо нечего. Ну, там вдалеке есть прикольные спуски. На дроне не полетать, очень сильный ветер, порывы. Как бы, ну, место такое, если честно. Посидеть, подумать о том, что все, тут конец, дальше только океан, пофилософствовать, не знаю, закат встретить, винишко выпить. Но только если так. А так прям, как основная достопримечательность, конечно, не стоит того. От того, что это западная точка континентальной Европы, особо ничего в мире не меняется. Вот он и Кашкайш. Стала где-то парковка.